Вы ложитесь спать уставшими. Глаза закрываются, тело расслабляется, кажется, наконец-то отдых. Но вместо восстановления организм попадает в стресс. Храп, вроде бы безобидный, почти привычный, каждую ночь запускает цепочку разрушений. Мозг страдает от нехватки кислорода. Сердце работает в аварийном режиме. А вы даже не подозреваете, что это уже сказывается на памяти, сосудах и настроении. Если вы сталкивались с храпом, у себя или у близких, напишите в комментариях, как вы с этим справлялись. Ваш опыт может подсказать решение другим. А еще поставьте лайк, чтобы это видео увидело больше людей, которым это важно. Если вам нравится то, о чем мы сегодня говорим, можно поддержать канал простым нажатием «лайк» или «подписаться». Спасибо, это помогает развивать проект. Глава 1. Что происходит с телом при храпе после 40 лет? После 40 лет тело начинает менять приоритеты. Восстановление становится медленнее, сосуды – менее эластичными, обмен веществ – менее стабильным. На этом фоне качество сна приобретает критическое значение. Но именно в этом возрасте у многих людей появляется храп. Часто он воспринимается как безобидная особенность или привычка. На самом деле, это сигнал. Сигнал, что дыхательные пути работают с перебоями, а мозг – с недостатком кислорода. И организм отвечает на это системным стрессом каждую ночь. Что же на самом деле происходит в теле, когда человек храпит? В момент храпа мягкое небо и задняя стенка глотки вибрируют, затрудняя прохождение воздуха. Это может быть связано с расслаблением мышц шеи, увеличением массы тела, возрастными изменениями тканей. В результате воздух попадает в легкие рывками, прерывисто. Мозг, заметив падение уровня кислорода, подает команду «проснуться». Это не всегда явное пробуждение. Это микропробуждение, десятки за ночь, каждые несколько минут. Человек может даже не осознавать этого, но каждая из них выбивает из фазы глубокого сна, необходимой для восстановления организма. Без полноценного глубокого сна страдает вся система. Восстановление тканей замедляется. Иммунитет ослабевает. Давление не снижается ночью, как должно, и сосуды не получают необходимой разгрузки. Уровень кортизола, гормона стресса, остается повышенным. Человек просыпается уставшим, с головной болью, ощущением, будто и не спал. Если такие ночи повторяются снова и снова, организм входит в хроническое состояние избыточной нагрузки. Это увеличивает риск сердечно-сосудистых заболеваний, ускоряет старение сосудов, ухудшает память и концентрацию. Особенно опасно то, что большинство людей даже не подозревают о том, что храпят. Часто они живут в одиночестве или просто не связывают свои симптомы с качеством сна. Утренние отеки, слабость, раздражительность – все это кажется нормой, просто частью возраста. Но именно эти признаки могут указывать на нарушение ночного дыхания. А значит, на необходимость вмешательства. После 40 лет храп – это не просто шум. Это физиологический маркер. Он указывает на начало сбоя в системе регуляции сна и восстановления. И чем раньше это понять, тем легче вернуть контроль над здоровьем. Ведь если не обращать внимания, спустя 5-10 лет последствия становятся необратимыми, нарушается работа сосудов, сердца, мозга. Важно понимать, что храп – это не только дискомфорт для окружающих. Это в первую очередь нагрузка на организм самого человека. Каждую ночь – борьба за дыхание. Каждый вздох – с усилием. И каждое утро – с последствиями. Какие же системы страдают первыми, и как именно храп разрушает здоровье после 40 в следующей главе. Там вы узнаете, почему именно мозг и сердце становятся первыми жертвами. Глава 2. Почему возраст меняет реакцию на храп? С возрастом тело начинает работать по другим законам. То, что казалось безобидным шумом во сне, после 40 становится сигналом. Храп перестает быть просто звуком, он становится симптомом. Но почему это происходит именно после 40? Начнем с главного. Тонус мышц глотки и неба снижается. То есть те ткани, которые раньше легко держались в тонусе и не мешали дыханию, теперь становятся вялыми. Во время сна, особенно в положении на спине, они начинают вибрировать и частично перекрывать дыхательные пути. Вот и появляется характерный храп. А чем старше человек, тем слабее эта поддержка, тем громче и чаще нарушается дыхание. Но это только начало. С возрастом сужаются сосуды, ухудшается микроциркуляция, повышается артериальное давление. Храп при этом
Не просто спутник, а часто усугубляющий фактор. Во время остановок дыхания, а они могут длиться до 10-30 секунд, организм испытывает дефицит кислорода. Мозг просыпается в панике, чтобы включить дыхание снова. Вы этого даже не замечаете. Но на утро разбитость, головные боли, скачки давления. Важно и то, что гормональный фон также влияет на структуру сна. Женщины в период менопаузы нередко начинают храпеть впервые. Эстрогены, отвечающие за эластичность тканей, резко снижаются. У мужчин же после 45 снижается уровень тестостерона, что также ухудшает качество мышечного тонуса. Добавим к этому изменение веса, особенно увеличение жировых отложений в области шеи. Это дополнительная нагрузка на дыхательные пути. Даже 3-5 лишних килограммов могут кардинально изменить качество сна. Человек храпит чаще, дольше и глубже, а организм все это время страдает от гипоксии. Еще один нюанс – снижение чувствительности к пробуждению. В молодости, при краткой остановке дыхания, организм быстро реагирует, человек переворачивается, меняет положение. А в 50+ этот механизм затормаживается. Храп и апноэ становятся длительными, незаметными, но разрушительными. Сюда же можно добавить и прием некоторых препаратов, часто назначаемых в зрелом возрасте, от седативных до снотворных. Они расслабляют мышцы еще сильнее, усиливая храп. Парадоксально, но попытка успокоиться и выспаться может обернуться еще большим стрессом для организма. И, наконец, самое тревожное. Установлено, что у людей с постоянным ночным храпом в 2 раза выше риск инсульта и инфаркта. И это не гипотеза, а данные наблюдательных исследований. Долговременное кислородное голодание ведет к повреждению сосудов, воспалениям и микротравмам. Так почему же мы продолжаем считать храп чем-то безобидным? Может быть потому, что слышим его каждый день. Или потому, что не видим, как в это время страдает сердце, мозг и сосуды. Но ведь именно возраст делает храп особенно опасным. Он может быть тихим, редким, почти незаметным, но даже он способен запустить цепочку изменений, которые постепенно разрушают здоровье. В следующей главе мы разберемся, какие реакции организма на храп особенно опасны и почему многие из них ошибочно списываются на возраст или усталость. Вы будете удивлены, насколько они распространены и как долго могут оставаться без внимания. Глава 3. Незаметные сигналы, что храп делает с организмом каждую ночь. Многие думают, что храп — это просто громкий сон. Но то, что на слух кажется безобидным, внутри тела может разворачиваться как настоящая атака на здоровье. И особенно страшно то, что большинство процессов происходят незаметно. Никакой боли, никаких мгновенных симптомов. Только слабость по утрам, забывчивость, нехватка энергии. А причина может быть в обыкновенном храпе. Каждый эпизод храпа — это вибрация мягких тканей, ударная волна по гортани и глотке. С годами эти вибрации нарушают целостность мелких сосудов, провоцируют воспаление, ухудшают эластичность. В результате кровь хуже циркулирует, особенно в области головы и шеи. Но более опасны микроостановки дыхания — апноэ. Представьте, вы спите, и вдруг дыхание замирает. На 10, 20, иногда даже 40 секунд. Мозг мгновенно ощущает нехватку кислорода и запускает экстренный механизм пробуждения. Но вы этого не осознаете. Просто просыпаетесь утром с ощущением, будто не спали вовсе. Итак, ночь за ночью. Во время этих остановок давление резко возрастает. Сосуды испытывают перегрузку, особенно в голове. Именно поэтому у храпящих людей чаще случаются ночные инсульты, скачки давления, пробуждение с паникой. А днем это проявляется как туман в голове, раздражительность, снижение памяти. Организм получает меньше кислорода, чем ему нужно. Страдает не только мозг, но и сердце, печень, сосуды, мышцы. Даже обмен веществ нарушается. Ночью в норме должно происходить восстановление, но вместо этого идет разрушение. И тело пытается компенсировать, увеличивает выработку стрессовых гормонов, нарушает гормональный фон, сбивает циркадные ритмы. Утром человек чувствует утомление, головную боль, тяжесть в глазах, он не может сосредоточиться, становится рассеянным. Постепенно развивается хроническая усталость, а за ней — депрессивное состояние, которое не всегда выглядит как грусть. Иногда это просто раздражительность, потеря интереса к жизни, ощущение, что все дается с трудом. Особенно опасно то,
что многие начинают лечить последствия, не зная о причине. Пьют таблетки от давления, от головной боли, от бессонницы. А корень проблемы остается нетронутым – это храп. Он продолжает разрушать организм изнутри. Именно в этом коварство храпа. Он прячется в ночи, не дает себя распознать как источник болезней. Но симптомы множатся: снижение концентрации, перебои в сердце, похолодание конечностей, отеки, набор веса. Все это может быть цепной реакцией одного, казалось бы, безобидного процесса, вибрации в горле во время сна. Что еще хуже, страдают не только органы, но и сон окружающих. Храп мешает спать партнеру, нарушает его ритмы, вызывает раздражение, усталость, отдаленность. Начинаются конфликты в семье, недосказанность, дистанция. А ведь все начиналось с невинного, он просто храпит. И, наконец, один из самых недооцененных эффектов – это замедление восстановления тканей. Храп нарушает фазы глубокого сна, в которых идет обновление клеток, регенерация, нормализация давления. Без этих фаз человек стареет быстрее, хуже восстанавливается после нагрузок, тяжелее переносит болезни. Можно ли это остановить? Да. Но сначала нужно понять, какие продукты и привычки усиливают храп, а какие, наоборот, помогают облегчить дыхание ночью. И именно об этом пойдет речь в следующей главе. Глава 4. Продукты и привычки, которые усиливают храп, вы удивитесь. Многие уверены, если храп усилился, значит, виноват возраст. Но правда гораздо сложнее. В 90% случаев наш рацион и вечерние привычки усугубляют проблему. Причем это не какие-то редкие ошибки, а то, что большинство из нас делает каждый вечер, считая это нормой. Начнем с самого очевидного врага – алкоголя. Даже бокал вина или немного пива за ужином могут расслабить мышцы гортани. Во сне это приводит к тому, что ткани провисают и перекрывают воздухоносные пути. Итог – храп становится громче и глубже. Особенно опасно пить вечером. Алкоголь замедляет дыхание, делает его более поверхностным, мозг хуже реагирует на нехватку кислорода. Второй враг – переедание перед сном. Когда желудок перегружен, он оказывает механическое давление на диафрагму, что затрудняет дыхание. Особенно вредны жирные продукты, мясо, жареное. Они долго перевариваются и мешают телу перейти в режим восстановления. Результат – тяжелое дыхание, поверхностный сон, раздражение дыхательных путей. Отдельная тема – молочные продукты, особенно вечером. Молоко, сыр, сливки могут способствовать накоплению слизи в носоглотке. В результате проходы сужаются, дыхание становится затрудненным, а храп – неизбежным. Если вы любите выпить на ночь теплого молока, задумайтесь, может, именно оно мешает вам дышать свободно ночью. Не стоит забывать и про кофеин и сахар. Многие думают, что чашка чая вечером – это безобидно. Но кофеин, даже в чае, остается в организме до 6 часов. Он нарушает фазы сна, делает его более поверхностным. А сахар, особенно в выпечке и десертах, вызывает скачки инсулина, которые нарушают гормональную регуляцию сна. Теперь про привычки. Позднее засыпание, особенно после полуночи, нарушают циркадные ритмы. Организм не успевает войти в фазы глубокого сна, в которых дыхание стабилизируется. Добавим к этому сон на спине и получаем идеальные условия для усиления храпа. Именно в этом положении язык и мягкое небо наиболее подвержены смещению и блокируют дыхательные пути. Сюда же относится отсутствие физической активности. Если вы мало двигаетесь в течение дня, мышцы гортани и шеи слабеют. А слабые мышцы – это основа храпа. Они просто не держат форму, и ночью вибрация становится все сильнее. Многие даже не догадываются, что избыточный вес, особенно в области шеи и подбородка, критично влияет на интенсивность храпа. Даже плюс 2 килограмма могут сдавливать дыхательные пути. Особенно у женщин после 50 и мужчин после 40. Это незаметный, но мощный фактор. А теперь самое неожиданное – антигистаминные и снотворные препараты. Люди часто принимают их, чтобы лучше спать. Но именно они могут усугубить храп, потому что расслабляют дыхательные мышцы. В результате дыхание становится прерывистым, появляются микроапноэ, усиливается вибрация тканей. Возникает вопрос, что же тогда делать? Как питаться и что менять в быту, чтобы снизить риски? Ведь изменить рацион проще, чем бороться с осложнениями. Ответ в следующей главе. Именно там мы расскажем, какие продукты,
Минералы и вечерние практики помогут вам дышать свободнее и спать спокойнее. Это простые, но эффективные шаги, которые вы можете начать применять уже сегодня. Глава 5. Что делать? Как уменьшить храп и восстановить ночное дыхание после 40? Теперь, когда мы разобрали, какие привычки усиливают храп, пришло время перейти к самому важному. Что делать? Сразу оговоримся. Нет волшебной таблетки, которая избавит от храпа за одну ночь. Но есть совокупность шагов, которые, если применять их регулярно, действительно помогают. Причем не только устраняют храп, но и восстанавливают нормальное дыхание, улучшают сон и снижают риск инсультов и деменции. Начнем с положения во сне. Да, это звучит банально. Но смена позиции с спины на бок может изменить все. Спать на спине значит создавать все условия для перекрытия дыхательных путей. Поэтому уже сегодня можно просто подложить подушку за спину или использовать специальные валики, чтобы сохранять боковую позицию во сне. Результаты многих наблюдений показывают, интенсивность храпа падает в 2 раза, как только человек начинает спать на боку. Следующий шаг – контроль массы тела. Даже если речь идет не о лишних 15 килограммах, а всего о 3-4, снижение веса на 5% уже улучшает проходимость дыхательных путей. Особенное внимание стоит уделить области шеи и подбородка. Жировая ткань здесь оказывает сильное давление на гортань. Простая вечерняя ходьба и сокращение калорий на ужин – отличный старт. Теперь к дыхательной гимнастике. Очень простое, но мощное упражнение – высовывать язык вперед и тянуть его вниз на 5 секунд, по 10 повторений утром и вечером. Это укрепляет мышцы глотки. Аналогично работают упражнения с выговариванием звуков АОАИ, а также глубокие вдохи через нос и медленные выдохи через рот с прижатым языком к небу. Это тренировка мышц, которые удерживают форму дыхательных путей во сне. Отдельное внимание – удалению слизи и очищению носа перед сном. Используйте солевой спрей или простое промывание носа теплой водой с морской солью. Это улучшает проходимость носовых ходов, снижает сопротивление воздуха и уменьшает вероятность храпа. Теперь питание. В вечернем рационе стоит избегать жирной и молочной пищи, особенно ближе к 19 часов. Лучше заменить их на легкие белки, тушеные овощи, отварные крупы. А за 30 минут до сна теплый травяной настой, ромашка, мята, мелисса. Это мягко расслабляет без побочных эффектов. Еще один секрет – магний. Он отвечает за тонус мышц и нервную регуляцию дыхания. После 50-60 лет у большинства людей его острая нехватка. Добавление магния в виде биодоступной добавки, например, цитрат или глицинат магния, за час до сна может не только улучшить сон, но и снизить частоту ночных апноэ. А как насчет гаджетов? Многие покупают специальные маски и клипсы, но их эффективность спорна. Если вы не страдаете тяжелой формой обструктивного апноэ, лучше сначала наладить естественные механизмы дыхания, гимнастика, питание, вес, режим. Именно это – основа профилактики храпа. Также стоит помнить о режиме сна. Ложиться в одно и то же время, избегать яркого света за час до сна, проветривать комнату, выбирать ортопедическую подушку средней высоты – все это кажется мелочами, но работает. Особенно в комплексе. Качество сна – это ежедневная инвестиция в здоровье мозга, сердца и сосудов. И, наконец, обратитесь к врачу, если храп сопровождается остановками дыхания, внезапными пробуждениями с удушьем, головными болями по утрам. Это могут быть признаки синдрома апноэ, состояние, которое требует медицинской диагностики. Все эти советы не просто про сон. Это про жизнь без тревоги ночью и без вялости днем. Когда вы перестаете бороться за воздух, организм, наконец, начинает восстанавливаться. И каждое утро, действительно утро, а не продолжение ночной борьбы. Финал. Он будет в следующей части. Там мы подведем важный вывод, почему многие считают храп безобидным, и почему это опасное заблуждение. Храп – это не просто звук. Это крик организма о помощи. И чем позже вы его услышите, тем выше будет цена. Вы можете спать и при этом разрушать свое сердце, мозг, сосуды. Или вы можете заметить, осознать и начать путь к восстановлению. Если вам за 40, не игнорируйте храп. Проверьте себя. Поговорите с врачом. Сделайте шаг. Потому что качество сна – это качество жизни. А жить нужно по-настоящему.